Прием, здорово всем! В этом видео я постараюсь поделиться впечатлениями обо всех тихих свечах, которыми мне довелось попользоваться. Я пробовал Атака и Аутема, однако обо всех особенностях мы с вами поговорим дальше. Мы посмотрим на линейные и на тактильные свечи. Линейных у меня всего один вариант, так что предлагаю начать с него. Линейный у меня от Аутема, а именно это Silent Peach V2. Также уже есть и третья версия, где немного улучшили корпус, благодаря чему свитчи можно больше разбирать, не боясь, что их защелки сломаются. А также еще добавили световод для светодиода на плате клавиатуры, но мы будем говорить именно о второй версии. Давайте мы сразу определимся, за счет чего достигается тишина в этих свечах. Весь секрет в двух демпфирующих прокладках на стеме, которые и не дают пластику биться о пластик. Во всех последующих свечах схема тишины будет такая же, отличаться будут разве что материалы корпуса свеча. И вот здесь у меня есть серьезные вопросы. На Аутема второй версии очень странный пластик корпуса, он не очень гибкий, а скорее ломкий. То есть, если неудачно открыть свитч, то можно запросто сломать пластик. Больше того, эти свечи невозможно открывать свитч-опенером, а приходится пользоваться ножом или отверткой. Также заявлено, что эти свитчи смазаны, однако я бы не верил этим заявлениям. И еще один вопрос к этим свечам. В плейте клавиатуры AYAS AK992 при сильном нажатии на клавишу эти свечи издают неприятный скрип. Да, это нюансы и тонкости, однако факт налицо. Ну а по ощущениям от печати мне эти свечи не понравились. Как оказалось, мне очень важно ощущать тактильность при нажатии на клавишу. То есть линейные свечи это точно не мое. Ощущение такое, что клавиша как-то хуже нажимается, что ли. Но это лишь мои личные придирки, многим очень нравятся линейные свечи. Дальше предлагаю перейти к тактильным свечам. Первое, что я попробовал, это были Autema Silent Lemon версии 2. По сути, такие же свечи, как и первые, только тактильные. Пружина тут достаточно слабая, из-за чего тактильность ощущается очень слабо, как мне показалось, однако она тут явно есть, если сравнивать с линейными свечами. Из непонятного, эти свечи в теории должны быть изготовлены из того же пластика, что и первые, однако в плейте клавиатуры не скрипят, если сильно надавить. Ну их самый главный плюс, они стоят очень вменяемых денег, и их можно заказать как с Авито, так и с AliExpress. Также мне еще очень сильно советовали свечи от Akka. Это Akka Silent Penguin. Если в двух словах, это просто другой уровень в плане материалов. Корпус изготовлен из очень хорошего пластика, который можно много раз открывать и не бояться, что что-то сломается. Открываются они свитч-опенером, смазывать одно удовольствие. Пружина, я бы сказал, что тоже довольно слабая, и тактильность тоже не очень ярко выражена, однако она есть. Ну а самый главный минус, как по мне, это цена в 1500 рублей за 45 штук. Я очень долго искал на Авито по адекватной цене и был очень рад, когда смог найти. Тут отдельно хотелось бы отметить, что сначала я попробовал не смазанные свечи, а уже потом смазал их. И вот если честно, то разницы особой не заметил. Или я как-то не так смазываю, или смазка не такая. Ну, у меня самая дешевая китайская. Я решил начать с такой, так как если покупать дорогую, а разницы я не замечу, будет очень грустно. Но если прям совсем придираться, то, наверное, могу сказать, что нажатия все-таки стали более приятные, чем были до этого. Это я к тому, что смазывать Silent Switch вижу мало смысла, так как звук почти не поменяется, а времени на это потратится немало. Однако, если же смазывать какие-то другие свечи с явным звуком, то в таком случае звук тайпинга очень сильно улучшается. Ну а теперь мои любимчики и фавориты. Это Autema Cream и Yellow. Это тоже Silent свечи с особенностью в том, что у них более тугая пружина и более что ли приятное нажатие. То есть эффект тактильности выражен гораздо сильнее, чем на предыдущих свечах. Я бы никогда не подумал, что эти 20 грамм в пружине могут быть очень заметны на кончиках пальцев, но как оказалось. Также хотелось бы отметить, что если очень сильно давить на свитч, то в плейте клавиатуры он не скрипит. И вот, когда вы посмотрели на тайпинг каждого свеча по отдельности, хотелось бы заметить, что только тихими свечами для тихой клавиатуры вы не обойдетесь. Какими бы тихими не были свечи, и если у вас ужасные стабилизаторы, как у меня, например, то вся тишина будет нарушена звоном стабов. Но это уже не тема этого видео, так что это мы опустим. Предлагаю также вашему вниманию тайпинг этих свечей в сравнении между собой. Еще хотелось бы отметить, что вобл у свечей минимальный, что очень хорошо. Как по мне, можно брать вообще любые тихие свечи, которые вам понравились. Если вам будет не с чем сравнивать, то вы не заметите разницы, поверьте мне. Имеет смысл обращать внимание на пружину.
Вроде бы я постарался рассказать максимально, что знал об этих свечах. Если вдруг у вас есть и другие интересные свечи, то пишите об этом в комментарии, я буду очень рад их попробовать. Ну если вдруг есть замечания, то также хотелось бы их услышать. Премного всех благодарю за просмотр, всем всего хорошего, счастья, здоровья, играйте, пожалуйста, в хорошие игры.